Наступающим. Дорогие друзья, самый любимый праздник. Новый год. Несколько минут и новые надежды. Как бы хотелось, чтобы мои гости, которые приходят к вам в четверг и воскресенье, наконец-то вспомнили, что они слуги народа, а не хозяева. И наконец-то порадовали вас, а не только себя и свои семьи. Пусть в новом году к ним вернется совесть. С Новым годом!